озвучил Глеб. В неизвестном измерении, вовне того, что бы вы назвали пространством и временем, существует скрытый мир, известный как Крокотум. Отвратительные драконы, красивые девы, точки доступа Wi-Fi. В Крокотуме есть все, детка. В это время до времени живет могучий герой. И имя его — Гундар. Привет, ловкий воин. Я Бустиана Дель Кобра. И ты был признан достойным. Да! Конкурс мокрых футболок! Что? Эй, глаза здесь, варвар! Тебе даруется магическое оружие великой силы. О, потрясающе! А это как-то связано с сиськами? А, нет! Раз в тысячелетие меч Скильтранзибелла находит чемпион, и с его волшебным лезвием он может освободить своих людей от оков тирании. Мне кажется, это слишком большая работа для одного маленького меча. Что у тебя еще есть? Что? Вы не желаете этот меч? Но он обладает магическими Нет, я круче, дальше! Ну тогда... Ах, вот же он. Сколдрем, топор удачи. С этим клинком Джон Тенч великолепный победил собак-великанов Гешмизикара. Топоры? Топоры — это для девочек. Смотри, детка, как насчет того, что вы с Гундаром нашли коврик из медвежьей шкуры и покувыркались? Круто ты придумал. Включи-ка мозг. Сосредоточься, ага. Что ж, давай посмотрим, что еще у нас здесь есть. Как насчет булавы веков? Или копье почти постоянного удивления? Или Стивен ночной молот? Или полуавтоматический 9-миллиметровый берет с полимерной рукояткой и матово-черной отделкой? Или кинжал? Подожди, что там было до этого? Стивен ночной молот? Нет, после него! 9-миллиметровый? Вообще-то это было несерьезной частью списка, и я в основном использую его от неприятных бобров в пруду. Да, этот пистолет идеален! Ну, это не очень эпично, но хорошо. Вот, держи. И с этого дня, воин, ваше имя должно быть навсегда привязано к вашему выбору оружия. Как тебя зовут, чемпион? Гундар! Ты больше не будешь Гундаром! Ваше новое имя должно быть... Подожди, нет, я думаю, что Гундар довольно-таки нормально, но Гандар лучше. О, спасибо, водная леди! А теперь отдавай все свои модные мечи! И вот... Новая легенда родилась. И эта легенда... Он, конечно, оказался эгоистичным хуем. И это... Гундар.